Сегодня в эфире. Напомним, месяц назад комиссия ФАС признала рекламные утверждения в видеороликах компании «Бронхикум помогает быстрее даже при сильном кашле». Доказано клинически, и Брохкум в 2 раза быстрее даже при сильном кашле. Доказано клинически, основанные на сравнении с плацебо, недобросовестными и недостоверными. По мнению специалистов надзорного ведомства, они создают несоответствующие действительности представления о преимуществах препарата Бронхикум перед другими лекарствами, ссылаясь на факт проведения исследований, обязательных для государственной регистрации, искажают смысл рекламы и вводят потребителя в заблуждение относительно терапевтической ценности этого лекарственного препарата. Здоровья вам! Ставьте лайк и подписывайтесь.